Ну как же его спустить, а? Всем здорово! Сегодня я покажу, как поспускать гидрокомпенсаторы. Вот, нажимаю пальцем, я их выжать не могу. Їх нужно поспускати. Ось я розбирав, помив їх. Таким способом саме правильно поспускати їх. Розібрав їх, в бензині вимив, тому що тут скільки вже цієї мазути було старого масла. То можуть вони погано працювати, стукатіть там, чи ще щось. Так їх помить і все. Беремо і ножичком ковиряємо, ковиряємо. Вот так вот ковырял. Сняли вот такую колечко. Потрем ее. Получилось, бензин. Теперь это берем и вытягиваем. Вытянули. Там масло. Наливаем масло. Достаем пружинку. Протираем. Потерли. Компрессора нету, так что вставляем сюда. Видно. И сейчас выдуваем. Вылетает куча масла. Все. Да, я помыл, был бензин очень грязный, я его слил вот сюда. И вот здесь он с маслом. Видите, да? Выдую остатки бензина. Тут есть бензин. О, все летает, да? И все ложим. Пускай они просохнут. Так, собираем назад. Ровненько. Эту штучку. Немножко смазим. Ну, смазываем, что пока не закачает, уже будет ходить. Трошечку добавим сюда масличка. Так, вставляем. И Надеваем это колечко. Прямое. Колечко надето. Ничего не выпадать. Одним пальцем нажимаете. Есть все. Показываю еще раз. Вот. Все, ничего не матом.
пружинка. Вот эту штучку. Затираем. Мама. Чистенькая была. Немножечко маслячка, то, которое вы заливаете. И обтираем вот это. Вставляем. Короче. Короче. Крючка зафиксирована. Не выпадает. Один пальц выжимается. Звук идет. Все. Все почистил. Все чистенько. Все работает, все нажимается. Как будете устанавливать, тоже здесь смазать и установить. Так само, как и там. Посмазывали и установили. Все. Всем спасибо за просмотр. Подписываемся на мой канал, ставим лайки. Я буду дальше промывать, а буду собирать.